Здравствуйте, дорогие друзья! Добро пожаловать на канал Секреты Outlook. Сегодня мы с вами поговорим о файлах данных Outlook, также известных как PST-файлы, о том, как сохранить свою почту в файл для того, чтобы куда-то ее перенести, как сохранить контакты, календарь, а также как создать свой почтовый архив. Заставочка. Итак, файлы данных Outlook, также известные как PST. Что это и зачем это нужно? Эти файлы нужны для того, чтобы хранить вашу почту, с тем, чтобы перенести ее в другой почтовый ящик, загрузить туда, а также чтобы просто сделать архив почты на случай, если вдруг вы потеряете свой почтовый ящик, его содержимое, случится какой-то сбой. Может быть, вам нужно перенести почту из одной компании в другую. Например, вы перешли на работу в другую компанию и хотите забрать свою почту, если вам это разрешат. Начнем с самого первого. Как же сохранить свою почту в файл? Может быть, не только почту, но отдельно календарь или отдельно только папку контактов. Для того, чтобы сделать это, нужно в нашем Outlook нажать меню «Файл», выбрать здесь «Открыть и экспортировать». И здесь вот есть такая опция «Пункт импорт и экспорт». Открывается окно, где есть последний пункт «Экспорт файл». Нажимаем «Далее». Здесь выбираем файл данных PST, тот самый PST файл. Нажимаем «Дальше», и вот здесь видно, что если свернуть вот эту вот стрелочку, то видно, что у меня несколько учетных записей. Здесь одна вот Mail.ru и две на сервисе outlook.com. Я, например, хочу экспортировать, сохранить почту из ящика Outlook Secrets. Да? Чтобы экспортировался весь ящик вместе с подпапками, нужно встать на самый верх и включить галочку «Включить вложенные папки». Тогда все папки, которые под корневой, будут экспортированы в файл. Если же я хочу, например, сохранить только контакты, то я встаю на папочку «Контакты». Соответственно, если там вдруг есть подпапочки какие-то, тоже нужно выбрать «Включить вложенные папки». Если только календарь я хочу сохранить, то я встаю на папочку «Календарь». Также можно поступить со всеми остальными папками, если у вас их много внутри, например, входящих или внутри здесь какие-то подпапки есть, то можно выбирать сохранение только их. В данном случае я выберу сохранение всего ящика со вложенными подпапками. Здесь вот есть еще такая кнопочка «Фильтр». Если вы продвинуты, то вы можете выбрать здесь какие-то условия, которые нужно соблюсти для фильтрации того, что вы собираетесь экспортировать. Ну а мы поступим по-простому, нажимаем «Далее». Здесь вот «Сохранить файл как» Outlook предлагает какое-то местоположение для вашего файла. В данном случае он выбрал у меня десктоп, то есть если нажать, то мы можем выбрать любое местоположение, выберем рабочий стол. И здесь есть опции заменять дубликаты, разрешить создание дубликатов, не экспортировать. Если вы делаете это просто регулярно каждый раз, то не обращайте на это внимания. Нажимайте «Готово». В этом диалоге, который появился, можно задать защитный пароль для вашего файла данных, для вашего архива, который вы делаете. Сделайте это, если вы боитесь, то есть чтобы кто-то другой не открыл вдруг ваш почтовый архив. Данные в нем бывают довольно ценными и очень важными, такими чувствительными к потере, поэтому можете задать пароль. Главное его потом не забыть, потому что очень частый случай, когда пароль этот забывается. В любом случае я не буду сейчас делать пароль. Для демонстрации я нажму ОК. Outlook немножко задумался, отработал, и мы увидим на рабочем столе. Мы видим на рабочем столе файл backup.pst. Это тот самый файл, о котором я говорил, файл формата Outlook. Давайте попробуем его открыть. Вот я закрыл Outlook, два раза щелкаем, видим сообщение, что файлы данных Outlook необходимо открывать в Outlook. То есть нельзя просто два раза щелкнуть, несмотря на то, что есть нормальный значок. Чтобы открыть этот файл, нужно открыть сначала Outlook. Откроем Outlook и попробуем открыть этот файл. Здесь мы переходим к важному пункту, как открывать файлы Outlook. Есть несколько способов. Давайте попробуем первый. Простой способ: файл, открыть и экспортировать, открыть файл данных Outlook, тот самый PST. Нажимаем, выбираем наш файл на рабочем столе, вот он, backup PST, открыть, и видим, что вроде как у нас слева непонятно, где этот файл открылся, где его искать, но если мы пролистаем чуть ниже, то мы видим, что вот здесь файл данных Outlook появился, так он называется. И, собственно, вот он содержит то, что мы в него сохраняли. Тут вот по категории можно понять, что действительно это те самые письма, просто они не сгруппированы с помощью вида. Таким вот образом
вот здесь вот появляется файл данных Outlook. Его также можно увидеть, если вы нажмете режим просмотра папки. Тоже он также будет виден здесь. Просто папочки немножко по-другому выглядят. Ну и если мы, например, закончили с ним работать, то мы можем его закрыть. Закрыть файл данных Outlook. Все, теперь он у нас закрыт, но он никуда не исчез. Вот он тут как бы на рабочем столе имеется. Что можно сделать с этой почтой, которую мы экспортировали куда-то, если мы, например, пришли в другую работу и нам выдали другой почтовый ящик, например, вот этот, да? Мы можем импортировать в этот ящик нашу почту. Для этого мы становимся на какую-то папку этого ящика, нажимаем «Файл», «Открыть и экспортировать». Как ни странно, но здесь есть импорт и экспорт. И мы говорим, что мы хотим импортировать из другой программы или файла. Вот нам сразу предлагают. Нажимаем «Дальше» и говорим, что нам нужно импортировать из файла данных Outlook PST. Вот мы нажимаем «Обзор», переходим на рабочий стол. Вот наш файл backup.pst. Нажимаем «Открыть». Нажимаем «Дальше». Если бы был пароль, то нас бы сейчас запросили пароль. И тут нам предлагают. У нас есть файл данных Outlook, в нем чего-то есть. Можно выбрать конкретно, что импортировать. Да, только задачи, например. Только контакты или весь ящик почтовый. Включить вложенные папки. Можно импортировать в текущую папку или импортировать такую же, которая, вот, собственно, в ящике, который мы выбрали для импорта. Можно выбрать, видите, другие ящики, которые у меня подключены. То есть мы можем непосредственно во входящие импортировать, если выберем в текущую папку, а можем импортировать в такие же точно папки в почтовом ящике. То есть входящие пойдут во входящие, удаленные в удаленные и так далее. Контакты в контакты. Нажимаем «Готово». Происходит импорт. И как мы видим, все вкатилось, импортировалось, как говорится, всосалось в тот ящик, который мы указывали. Таким образом, вы можете перенести свою почту из одного ящика в другой, из одной работы от одного человека к другому и так далее. Это самый употребимый способ сохранить свою почту в файл, экспортировать ее и потом импортировать в другой ящик. Давайте еще раз остановимся на том, что мы хотим, например, сохранить только контакты. Это часто необходимая вещь для, например, переноса контактов в мобильных телефонах. Если мы сделаем файл, открыть, экспортировать, импорт-экспорт, экспорт-файл, файл данных PST, и мы говорим, что мы хотим забрать только контакты. Дальше. И мы говорим, что мы хотим сохранить это на рабочем столе, но назвать это только контакты. Contacts. Окей. Готово. Пароль задавать не будем. Все, мы сохранили контакты. Давайте проверим, как это выглядит. Мы же умеем уже, да? Давайте откроем, посмотрим наши контакты, как они сохранились. Как мы это делаем? Файл, открыть, экспортировать, открыть файл данных Outlook. Мы видим, что на рабочем столе у нас два файла, бэкап и контакты. Контакты открываем. Вот у нас есть файл данных Outlook, и мы видим, что в нем только контакты. Вот у меня тут мои контактики, их немного. Видно, что они сохранились. Излишне говорить, что можно эти контакты выделить все в данном случае и перенести просто драг-н-дропом, перетащить в какой-то ящик другой. Вот он видите, говорит, что здесь уже такие есть. Вот, но мы все равно обновим. И мы взяли и перенесли, видите, вместо того, чтобы скопировать. Ctrl-Z, и все вернулось обратно. Рассмотрим еще один случай. Бывает так, что в вашем почтовом ящике в компании, который вам отведен, пространство уже закончилось. То есть вы достигли лимита почтового ящика, который, например, там 10 или 20 гигабайт, а может быть даже 5, но почту вам свою терять не хочется. Как сделать так, чтобы сохранить ее в архив, чтобы освободить место в основном ящике и продолжать с ним работать? Как нам создать файл, ничего туда не сохраняя, просто создать пустой файл данных Outlook? Для этого у нас есть такая опция, которая сразу с виду не видна. Мы нажимаем «Файл», «Настройка учетных записей». Здесь мы видим наши учетные записи. Вот это у нас Outlook Secrets по умолчанию выбрано. У нас есть закладочка «Файлы данных».
Здесь мы видим все наши файлы данных наших учетных записей. В данном случае это OST файлы, не PST, а OST. Это, так сказать, локальная копия почтового ящика. Немножко другой формат файла. Мы хотим создать пустой файл архива, файл данных Outlook, в который мы сохраним часть почты. Для этого мы нажимаем «Добавить». И здесь, вот видите, у меня уже один файл был создан когда-то. Он предлагает мне создать мой файл данных Outlook 2. Ну, давайте его и создадим, согласимся. Он разместит его где-то внутри документов, файлы данных. Вот появился мой файл данных Outlook. Видите, и здесь слева он тоже появился. Нажимаем «Закрыть». Если мы его развернем, мы увидим, что он просто пустой. Что мы можем сделать? Мы можем взять из ящика основного. Это лучше делать в режиме просмотра папки. Взять из основного ящика и какие-то письма, ну, например, давайте, отправленные. Отправленные, может быть, нам не особо-то нужны. Мы вот встаем на папочку «Отправленные», раскрываем файл данных Outlook, создаем здесь новую папку. Назовем ее «Отправленные». Архив. Вот так. Назвали. Теперь мы Ctrl-A нажимаем, чтобы выбрать все письма в отправленных, и перетаскиваем их на отправленный архив. Если я сейчас отпущу, они все туда переместятся. Если же я буду держать Ctrl, то они туда скопируются. Это все так же, как с файлами происходит. Итак, я хочу переместить, чтобы очистить ящик. Я отпускаю, и все. Вуаля, они переместились. Если мы сюда щелкнем, мы увидим, что здесь вот эти письма, которые мы перемещали. Таким образом, можно освободить свой почтовый ящик от ненужных сообщений, перемещая, может быть, даже целыми папками. Таким образом, можно перемещать целые папки. Например, мы хотим переместить вот этот вот журнал бесед. Мы его перетаскиваем на файл данных, и он переместился. Таким образом, можно вручную переносить письма и папки в свой личный архив. Этот процесс можно автоматизировать, потому что если вы хотите сохранить только письма старше определенной даты, например, или за какой-то год, то у вас для этого есть средства очистки, в которых есть «Архивировать» пункт. Мы переходим здесь на самую корневую папку и выбираем «Архивировать элементы, созданные до определенной даты». Дату можно здесь выбрать. То есть, например, вот сейчас у нас февраль, я хочу, чтобы до 1 марта все, что было, все старье, переместилось в архив. Этот архив будет назван вот таким специальным именем archive.pst и будет расположен в файлах по умолчанию, где все архивные PST-файлы, файлы данных Outlook лежат. Если мы поставим здесь вот флажок «Включить элементы с флажком «Не архивировать», такой флажок есть, признак у некоторых сообщений, то он переместит вообще все. А если же мы его не будем ставить, то те письма, которые были помечены как не автоархивируемые, не будут перенесены. Что такое автоархивирование? Вот здесь вот есть такой пункт «Архивировать все папки согласно настройкам автоархивации». Об этом можно снять отдельное видео, но в данном случае мы это просто используем ручную архивацию для того, чтобы продемонстрировать, как это работает. Вот так вот мы выбрали ручная архивация до 1 марта 2021 года. Нажимаем ОК и пойдемте посмотрим, появился ли у нас архив. Да, мы видим, что слева у нас появился вот такой вот архив, в котором внутри есть вся структура подпапок, содержащая письма, которые пришли до определенной даты. Также и отправленные письма. Да? Вот видите, этот архив, он еще создается, он еще в дороге. Таким образом, мы поняли, что можно создать файл данных вручную. Для этого нужно зайти в настройку учетных записей, файлы данных и добавить его. Вот они, да? Вот мой файл данных, который я добавлял. Также можно архивировать письма автоматически. Для этого есть пункт «Средства очистки архивировать». Здесь можно выбрать дату, до которой все старые письма перенести в архив, который здесь автоматически создастся. Ну и должно быть понятно, что между этими архивами и текущими ящиками письма можно перетаскивать, копировать, управлять ими как вам вздумается. Что еще я хотел вам рассказать про архивы? Если вдруг такое бывает, архивный файл у вас как-то испортился, покараптился, то есть не открывается, то есть Outlook говорит о какой-то ошибке при открытии этого файла, у Microsoft есть специальная утилита, которая чинит такие PST-архивы. Она называется ScanPST.
Она находится вот по этому пути C-Program Files x86 Microsoft Office 16, в данном случае для Office 2016. Она находится здесь, в этой папке, называется scanpst.exe. Вот она. Это просто программка, которую можно 2 раза щелкнуть, запустить. Она уже здесь нашла у нас основной файл outlook.com.ost. Это файл основной нашей учетной записи. И предлагает с ним что-то сделать. Но нам это не надо. Мы нажимаем «Обзор» и говорим, что мы хотим полечить файлы, которые находятся у нас на рабочем столе. Например, вот backup.pst. Открыть. Если я открою и нажму «Нажать», то он начнет лечение. Тут есть еще какие-то параметры. Ну, они не особо здесь понятны, даже мне. Поэтому не буду я ничего здесь менять. Нажму «Начать». Он проводит проверку целостности файла. Говорит, что файл найдено только несуществующее несоответствие. Восстановление файла является необязательным. Для восстановления файла нажмите «Восстановить». Ну и так далее. Статистика, что в этом файле вообще есть. При этом он может создать резервную копию файла. Восстановить. Все, восстановление завершено. Вот у нас появился лог, журнал того, как это происходило. Можем посмотреть, что здесь происходило. Если кто-то разбирается, может даже понять в этом что. Можем старую резервную копию удалить. А наш файл, вот он живой, остался. Можно еще раз вспомнить, как его открывать. Идем в Outlook, файл, идем открыть и экспортировать. Открыть файл данных Outlook на рабочем столе. На рабочем столе у нас есть backup.pst. Вот мы его открыли. Вот наш файл данных Outlook открылся здесь. Вот он. Очень много у нас файлов. Когда такая ситуация происходит, нужно их просто позакрывать. Ненужные. Правой кнопкой закрыть файл данных Outlook. Правой кнопкой закрыть файл данных Outlook. Ну, архивы, пожалуй, оставим. Раз мы его сделали активным, пусть будет. Вот что я хотел вам рассказать о файлах PST, о файлах данных Outlook, об архивах, о почтовых. Пользуйтесь, это очень удобная тема. Только помните, что файлы – это такая вещь, которая требует резервного копирования. Сохраняйте копии ваших файлов на внешние носители, на облачные носители. Защищайте себя от их потери. Спасибо вам, что смотрели. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, поделитесь этим видео с друзьями. Всего вам доброго, до свидания.